Если вы в поиске бригады, которая будет выполнять вам ремонт качественно, с первого раза, без единой ошибки, то напишите, пожалуйста, мне, если вы найдете такую бригаду. Я работаю честно, не всегда это получается с первого раза. Поэтому, если вы хотите качественный ремонт, открытый и прозрачный, чтобы вы знали, за что вы платите, тогда обращайтесь, и я вам всегда отвечу.